Я як інженер-будівельник можу тільки констатувати факт, що ми маємо неякісно покладений асфальтову суміш Великої товщини, вона не ущільнена нормально і вона не покладена на підготовлену основу, тобто не прогрунтовану основу. Трошки далі ми можемо побачити. залишки колишнього покриття. Там є суцільна бетонна плита, А е, асфальтова суміш не може кластися на на суцільну цю плиту, бо вона не буде нормально лежати. Вона буде просто розкатуватися, і те з часом там буде пору порупорушення. Та ж саме, як і от там трохи далі. Ми бачимо е, старе путове, е, стару путову дорогу, яка була колись помощена ще після війни. Вона, на мою думку, теж не забезпечить е, стабільності основи е, нового відремонтованого покриття. И под низом чисто пыль. Вот, Нет, там пыль, да, пыль. не пролитое основание. Мы видим просто пыль, пыль которая да. э -э вот. Видим по факту э, на, э, укладку асфальтобетонного смеси э, в один слой, э, толщина этой укладки э, на настоящий момент, как вот мы замеряли, составляет где-то где порядка 15-17 сантиметров, э, при допустимых нормах вибрационного катка э, укладки составляет 8 сантиметров. Соответственно, э, при попытке Поковырять, так сказать, сбоку покрытия, видим, что смесь абсолютно недоутрамбованная, соответственно, будет сохранять свою подвижность, будет со временем проседать и разрушаться. К тому же самое немаловажное, то что покрытие уже асфальтобетонное покрытие нанесено на основу, которая не подвергалась грунтованию и подготовке. Соответственно, положено на пыль, что ну, является Нонсенсом при выполнении таких вот видов работы и таким подрядчиком. Плюс уже после работы мы видим появление горизонтальных трещин, ну, что свидетельствует впоследствии о недолговечности этого покрытия. И я думаю, поверхностный слой, который даже если тут дадут сантиметров 6, он не спасет уже ситуацию с тем, что здесь происходит.